отличие от комсомола советского, да, РСМ российский, он общественная организация, не государственная организация, независимая организация. Как-то сделать так, чтобы для молодого человека было совершенно неважно, где он родился. Торней, Дальнегорск, Владивосток, Москва и так далее. Первая история – это быть частью чего-то, какого-то коллектива. Зритель мой, здравствуй. Сегодня о самом главном и интересном, о человеческой жизни. Мы поговорим с председателем Приморской краевой организации Российского союза молодежи Максимом Приженниковым. Здравствуйте, Максим. Добрый день. А почему вас Максимом назвали? Ну, если Родители честно, не говорили никогда? А родители не говорили, по датам это не совпадает, так получилось. Приженников Максим Олегович родился в 1987 году во Владивостоке. После окончания гимназии поступил в юридический институт Дальневосточного государственного университета, который окончил с красным дипломом в 2009 году. Во время учебы начал заниматься общественной деятельностью, проводить тренинги для молодежи. В 2007 году создал союз тренеров, который возглавлял до 2012 года. С 2009 года работал в ДВГУ, был преподавателем, заместителем декана факультета, директором департамента молодежной политики. Параллельно обучался в аспирантуре ДВГУ и Московского государственного юридического университета имени Кутафина. В 2019 году защитил диссертацию и получил степень кандидата юридических наук. С 2014 года председатель Приморской краевой организации Российского союза молодежи. С 2016 является членом бюро Центрального комитета РСМ. В настоящее время возглавляет Приморский краевой дом молодежи, работает в ДВФУ заместителем проректора по молодежной политике. Женат, в семье один сын. А вы каким были в детстве? Каким? Послушным, уличным? Не послушным однозначно непослушным. Примерно до начала школы достаточно уличным. Во дворе постоянно проводил, но в школе почему-то поменялось. И во многом это я уже скорее стал домашним. Мальчик Максим хорошо учился в школе? Мальчик Максим хорошо учился в школе. Мальчик Максим умудрился закончить с 1,4. И причем это, слава богу, не медаль. Почему, вот. Слава богу? Даже не серебряная? Да, даже не серебряная. Это особо приятно, потому что у нас в те годы все очень много прикладывали усилий, чтобы получить медаль, золотую, серебряную, правдами, неправдами. Тянули, как говорят, на медаль. Да, моя 1,4 абсолютно честная, это без хождения родителей, поэтому этим горжусь больше, чем отдельные люди гордятся своей медалью, наверное. 4 по какому предмету? Математика. Математика. Не ваша история. Да, как сказать, склад у меня умеренное инженерное мышление есть, но да, логарифмы и вся остальная история, наверное, Царица не моя. наук все-таки она. Да. Угу. В каком году заканчиваете школу? В 2004. 4-й год. И куда, как говорили раньше, пойти учиться? Варианты были разные. Соответственно, все в любом случае шло в какую-то условно-социально-политическую сферу. Выбор пал на юриспруденцию. Была развилка идти в таможенную академию или в Дальневосточный госуниверситет. Тот факт, что кто-то перепутал во время сдачи экзамена, предопределило то, что я пошел в ДВГУ, в юридический институт. И я не пожалел. Вы перепутали дату сдачи экзамена? Да, очень просто. Что, 17 лет-то что не перепутать-то? Того. Понятно. Максим, у вас редкий бас. Это всегда был такой голос или он сломался? Наверное, когда ломается, подростковый период. С того времени все так. Как женщины реагируют на ваш голос? Да вроде хорошо. Хорошо. Российский союз молодежи – это некое продолжение советского комсомола? Да, более того, это абсолютно правопреемник юридический. Поэтому, да, в этом плане это те люди, которые, собственно, в 90-м году, когда, собственно, произошло, условно говоря, некоторые изменения в ЛКСМ, те люди, которые решили не завязывать с этой деятельностью, а продолжать.
Вот. Причем даже некоторые люди из тех, кто там был тогда, до сих пор продолжают этим заниматься. Так они уже далеко не молодежь. Далеко не молодежь. Ну, Но кто-то молод душой, кто-то, может быть, душой и не молод, но это и стало их делом уже жизни. Поэтому... я прекрасно помню советский комсомол, я был его членом, что называется. Комсомол закончился, он как-то так отошел от народа, забюрократился, законсервировался, закостенел. И мы с трибуны слушали одно, а на кухне уже с иронией говорили об этом. Не боитесь, что сегодняшний союз молодежи наступит на те же грабли? Нам сложно будет это сделать по одной простой причине. В отличие от комсомола советского, да, РСМ российский, он общественная организация, не государственная организация, независимая организация. И в этом плане нам забронзоветь не получится элементарно, потому что мы ровно такая же общественная организация, как и огромное количество, множество других. Поэтому в этом плане нам приходится максимально стараться быть на волне с молодежью. Нам надо уметь работать в условиях рынка. Ну, а по факту даже общественная деятельность, социально значимая деятельность, тоже рынок определенный. Ну и поэтому времени бронзоветь точно нет. Какими принципами основными вы руководствуетесь в своей работе? Ну, для нас главный принцип, он уже и цель, да. За последние лет 30 у нас история какая? Стало иметь значение, где ты живешь, где ты родился. Если ты родился в городе Москве, у тебя вот столько возможностей. А если ты родился, не знаю, в Торнейском районе Приморского края, у тебя возможности, ну, скажем так, слегка меньше. Ну, слегка, вот. Да, мягко слегка говоря. меньше, да. Поэтому для нас в РСМ это не только про Приморский, в целом по России, а как-то сделать так, чтобы для молодого человека было совершенно неважно, где он родился. Торней, Дальнегорск, Владивосток, Москва и так далее, чтобы молодой человек мог себя реализовать. И в этом плане инициатива молодежи, возможность молодежи быть, знаете, не таким объектом какое-то управление кем-то, да, собственно, а полноценным субъектом, который принимает на себя ответственность. Говорит, что мы видим, что здесь не очень хорошо, мы это хотим изменить. Вот наша цель сделать так, чтобы молодой человек мог взять и попробовать изменить вот это, то, что его не устраивает. Вот поэтому это главный принцип, который лежит в основе нашей всей деятельности. Наверное, так. А как вы пришли в Союз молодежи? Вы же могли без него прекрасно жить. Ну, здесь же вопрос не конкретно даже в РСМ. Как в 2004 году я поступил на юрфак. Вот, соответственно, отучился 1 год сугубо студентом. Получилось так, что летом между первым и вторым курсом у меня выпала возможность. Университет в это время готовил тренеров, именно в части, тренеров неформального образования, ребят, которые проводят тренинги, для того, чтобы с следующего года для первокурсников проводить адаптационные тренинги. То есть, чтобы ребята лучше вливались в обучение и так далее. И вот получилось так, что я умудрился попасть на это обучение, и для меня открылся совершенно новый дивный мир, да, что, оказывается, кроме учебы, там, да, есть огромное количество других возможностей. И вот с тех пор все начало раскручиваться. Студенческие советы, тренинги. Ну, а, собственно, в 2009 году я формально вступил в Российский союз молодежи, а уже на руководящих позициях я пришел в 2014 году. Вы с 2014 года председатель? Я с 2014 года председатель, да. Много в организации молодежи сегодня в Приморье? Активных, прям которые систематически, это 300-400 человек. Формально, конечно, мы понимаем, что значительно больше. Формально сколько? Формально у нас 1500. 1500. Да. Ну, это не комсомольский, это не комсомольский. Конечно. Угу. Да, поэтому мы и не стремимся сделать так, чтобы у нас вся молодежь Приморья была с нами. Потому что, по сути, это ж не вопрос отчетности, там где-то галочку поставить. Это вопрос делать так, чтобы конкретные люди могли вовлекаться в какую-то созидательную активность. Но я прям прекрасно понимаю, что будь у меня 10 тысяч человек, но я не знаю, чем бы я их занял. Ну, то есть это абсолютно честно. У нас нет таких ресурсов, чтобы ребят чем-то занимать в таком объеме. А чем занимаете тех, кто есть у вас? Смотрите, у нас тоже комсомольское наследие, у нас достаточно широкая линейка проектов и программ, которые мы как раз делаем. И во всех этих проектах у нас члены РСМ, молодые люди как таковые, они выступают не в качестве
тех людей, к которым мы приходим, и, собственно, как-то веселим, развлекаем там, и говорим: ребят, вот получаете удовольствие. Во всех этих проектах они зачастую выступают как соорганизаторы, как организаторы мероприятий. Большая линейка программ, связанных с патриотическим воспитанием, с краеведением прежде всего. Большая линейка программ, связанных с тем, чтобы вовлекать ребят в добровольческую деятельность. Причем в добровольчество не событийного характера, ну, например, там вот ребята, которые работают на Восточном экономическом форуме, тоже добровольцы. А есть добровольцы, которые помогают, не знаю, там, старикам или помогают. То есть, короче, мы не про событийное волонтерство, мы, собственно, про добровольчество во многом социальное. Вот. А есть программы, связанные с развитием городской среды. У нас есть ряд проектов, реализованные с нашими партнерами, собственно, мастерская Дом культуры. В прошлом году вместе с Домом культуры мы реализовали большой проект «Приморье в каждой букве». 14 территорий Приморского края, в каждой территории создана арт-объект, изображающий одну из букв надписи «Приморский край». Каждая из этих букв отражает, как сказать, специфику этой территории, символы. И каждая из этих, все это складывается в большую надпись «Приморский край». И это прям, каждая из букв, она произведение искусства. Если можно нарисовать портрет вашего молодого человека, который в вашей организации состоит, такой среднестатистический, кто сегодня? Среднестатистически это девушка. Девушка. Да, абсолютно честно. Парни предпочитают социально значимой деятельностью зачастую не заниматься. Это девочка, как правило, это девочка, у которой достаточно хорошая успеваемость. Которая умная девочка. Да. Образованная. Да, образованная, и у которой есть четкие, понятные устремления на то, чтобы чего-то добиться в жизни. Вот. Как правило, так. Чего сегодняшняя молодежь категорически не приемлет, на ваш взгляд? Молодежь не любит неискренность, это вот 100%. И в этом плане зачастую молодежи проще воспринимать историю, когда с ними честно говорят о неприятных вещах, чем когда им пытаются, там, условно говоря, рисовать не очень честную, красивую картину, да, потому что вот эта вот двусмысленность, она очень сильно раздражает молодежь, конечно. Они продвинутые, как сегодня говорят, их труднее обмануть. Ну и обмануть труднее, это вопрос, может быть, они хорошо воспринимают чисто на эмоциональном уровне историю с неправдой, ложью и так далее. Вы еще заместитель проректора ДВФУ. Да. По какому направлению? Молодежная политика. Опять же, молодежная политика. Какой сегодня студент? Он отличается от вас, когда вы были студентом? Слушайте, ну, конечно, отличается, очень сильно отличается. Да, поколения, они в чистом виде сменяются. То есть, вот, какой сейчас студент? Студент сейчас крайне независимый. Вот эта история, кстати, в том числе про невосприятие, неискренность, она в студенчестве еще более обострена. Студент сейчас, у них очень обостренная история с тем, чтобы познавать мир и пробовать самые-самые-самые разные вещи. То есть сейчас у ребят зачастую действительно такое время, когда они не стремятся углубляться во что-то одно, сразу выбирать, а смотрят, пробуют и так далее. Хватаются за все возможности. Как это ни странно, сейчас студент значительно больше стремится учиться и больше боится преподавателей, чем тогда, когда Серьезно? учился. Да, для нас это поразительная история, потому что никогда бы не подумал. Я тоже никогда не подумал бы, а это оказалось так, да, потому что я точно понимаю, что я учился, то есть с тех пор, как я вовлекся в общественную деятельность в студенчестве, да, для меня история с учебой, ну, если уж честно говорить, отошла на второй план, потому что возможность руководить чем-то, что-то созидать была в разы более интересной, как бы, для меня, чем просто история с учебой. Хотя, опять же, с учебой у меня все было в порядке, и я умудрился спокойно получить, собственно, красный диплом, и проблем у меня не было. Хотя это был юрфак ДВГУ. Серьезно? Ну, как бы, да, это до сих пор остается определенным брендом, знаком качества. А вот поколение ТикТока, чем его заинтересовать? Как его увлечь и повести за собой? Признаться честно, мы до сих пор пытаемся разобраться. И это даже не поколение ТикТока, это в целом, потому что поколение ТикТока, это скорее, наверное, сейчас нынешние там старшие школьники, да, студенты постарше. ТикТок они не то чтобы сильно смотрят.
Но это вопрос клипового мышления зачастую, оно есть. И это в том числе быстрая смена каких-то активностей. Предлагать ребятам какие-то варианты занятости, да, где не будет истории, что, ребят, мы с вами на полгода чем-то будем заниматься. Они на это не согласятся, они на это не пойдут слишком долгий период. Что-то короткое, какие-то короткие активности. И самое Здесь и сейчас, быстро. Здесь и сейчас быстро, да. Это специфика нынешней молодежи. Нынешние, например, студенты не готовы на себя брать долгосрочные обязательства. А вот какой-то краткие интересные вещи, где они получат эмоции, впечатления, новый опыт, это история. Это, наверное, интересная. грань молодости, это гормоны молодости, потому что я за полгода 3 раза влюблюсь и 4 раза разлюблю. Запросто. Может быть, но я просто, опять же, вспоминаю, когда в моей молодости, такого уже не было. Поэтому, Сколько вам лет, кстати? Мне сейчас 36. 36 лет. Да, то есть уже, слава богу, формально не молодой, вот, поэтому уже могу говорить про молодежь. Сложности есть в работе? В университете? Если да, то какие? Университет очень большая структура, очень много направлений. В том числе в университете огромное количество разных поколений и сотрудников. То есть там совершенно разные культуры. Там же, если смотреть историю ДВФУ, это же история объединения 4 университетов, причем если там уссурийский ПЕТ, он отдельно, то ТГУ, ДВГТУ и ДВГУ, это 3 были больших крупных вуза во Владивостоке, у каждого из которых было свое сообщество, свой подход, своя корпоративная культура, потом все это взяли, слепили. И вот, наверное, сейчас в ДВФУ 12 школ или институтов, да, какие-то уже полностью влились в один большой вот этот вот университет. Организм. Да. Какие-то до сих пор, спустя уже фактически 10 лет после объединения, да, продолжают до сих пор там бодаться, там самостийность свою там, да, сохранять, да. И это даже вопрос не структурных подразделений, это вопрос разных подходов, потому что сейчас Разных школ. Да, то есть потому что сейчас перед университетом стоят очень большие задачи, да, и сам себе университет такие задачи нарезает. Вот, и это вопрос про развитие. Не все же готовы всегда развиваться. Кто-то просто хочет, не знаю, там, условно говоря, вести пары и больше, пожалуйста, меня не трогайте, да. Вот. А от университета требуются совершенно другие вещи, потому что фактически ДВФУ это же вуз президентского внимания, да, это не просто площадка, где Восточный экономический форум проходит, это, по сути, форпост российского образования и, более того, в принципе, нашей страны, в целом и культуры, и всего, именно в Азиатско-Тихоокеанском регионе. Сейчас стоят большие задачи, по сути, по выходу как раз в Азиатско-Тихоокеанский регион. Вот, и самое главное, в том числе еще по развитию Дальнего Востока. Вот, и задачи вообще не очень сложные, непростые, и никто, самое главное, не знает, как их правильно решать. И вот сейчас управленческая команда университета там в потьмах где-то с повязкой на глазах ищет эти пути решения. Очень, все это, конечно, непросто. Вот, и студенчество у нас фактически 18 тысяч, и очень разные студенты. И сам по себе кампус, там, несмотря на то, что это и большое преимущество для университета, но это же очень большая, в том числе, сложность, потому что, там, не знаю, какой-то вуз внутри города, он может говорить, что вот мы студентов отучили, больше мы ни за что не отвечаем. ДВФУ так сказать не может. У нас один большой город на острове, который должен обслуживаться, жить, внутри что-то должно Единый происходить. организм. Да, Хорошо. по сути, единый организм, который каким-то образом живет. И там очень сложный процесс, который мы, в том числе, честно, не до конца всегда понимаем, потому что некоторые вещи происходят, такие, боже, как это могло произойти, оно произошло. И вот поэтому, конечно, непросто. Максим, опять вернусь в советское время. Вот тогда была очень заметна грань между сельской молодежью и городской. Сегодня эта грань стирается или она тоже есть? Я бы не сказал, что сильно есть грань. Я могу сказать точно, что ребята из малых населенных пунктов Приморского края, и не только Приморского края, в разы более активны, чем городские ребята. Причина понятна, потому что зачастую ребята из города, из крупных населенных пунктов есть огромное количество возможностей получить какой-то опыт, впечатление, эмоции, кроме там какой-то, конечно, какой-то, условно, социально активной деятельности, там, развлечения прежде всего, да, вот. А с точки зрения чего-то другого, не знаю, для меня ребята с малых населенных пунктов Приморского края, они для меня, многие там наши активисты, они свои.
И в этом плане я не могу сказать, что они чем-то хуже, но они зачастую во многих своих вещах они активнее, лучше, честнее, чем ребята, которые из города Владивосток. Но это, к сожалению, так. Вот. И самое главное, мне импонирует то, что они все-таки ориентированы на развитие. Они крепче на земле стоят, может быть. Наверное, да. Им немногое дано зачастую, поэтому они пытаются карабкаться. Это очень классная по жизни установка. Максим, вы что-то-нибудь хотите поменять в своей жизни? Или вас все устраивает? Нет, конечно, хочу. Я хочу научиться отдыхать. Не умеете? Вообще не отдыхаете? Наверное, нет. Ну, то есть, это, к сожалению, это тоже навык. Это вопрос умения переключаться, выключаться из деятельности. Ну, на самом деле, как это не пафосно звучит, но с бременем руководить, потому что тебе не получится выключиться, даже если ты уйдешь в отпуск. Потому что ты руководитель, тебе все равно все будут звонить. Все партнеры тебе будут звонить, а не к тому, кто вместо тебя остался. Да? Ну и, конечно, с тобой будут согласовывать многие вопросы. Поэтому это определенный навык, у меня его нет. Я это знаю точно. А что для вас отдых? Сейчас просто чтобы не трогали. Ну вот как-то не страшно, да, это так. Помолчать в тишине. Помолчать в тишине, вот, да. Это отдых. Закрыть двери, чтобы там никто не... да, главное, чтобы не трогали, вот, наверное. Хотя по факту я понимаю, что значительно больше энергии я восстанавливаю, когда я там меняю место, да, там куда-то еду там, и так далее. Вот, поэтому... Какая черта характера вам мешает жить, и вы бы хотели от нее отказаться, если бы можно было? Иногда принципиальность. Да? Да. Упертый? Да. И она у меня ее уже меньше, чем 10 лет назад. Значительно меньше. Жизнь-то она учит, мы мудреем. Да. Дорого Жизнь берет, учит. но крепко учит. Да, вот, но принципиальность все равно определенная осталась, и это зачастую усложняет многие вопросы. Есть исторические личности, с которыми вы бы хотели пообедать, если бы это было возможно? Исторические личности. Наверное, Александр II, царь-освободитель, который из деятелей культуры. Наверное, Толкин. Какие-то современники есть, это... Вы употребляете ненормативную лексику? Вы Конечно. можете сказануть? Конечно. А это легче, когда сказанешь? Есть убеждения, я абсолютно убежден в чем. Зачастую нецензурная лексика очень четко выражает суть. И очень часто в нашей жизни многих сложностей можно было бы избежать, если бы мы зачастую могли прямо людям говорить, что мы реально думаем. Вот, или что они реально сделали, давать оценку. Я не призываю, конечно, это делать, но зачастую это упрощает. Было бы проще в разы. Вот. Ну и, конечно, все мы люди, и поэтому, кто-то, наверное, не употребляет, но я таких людей, честно, не знаю. Милосердие или справедливость? Сейчас скажу, что милосердие все-таки. Правда или безопасность? Наверное, безопасность. Море или баня? Баня. Сон или секс? Секс. Последний вопрос. Чего вам хочется от этой единственной жизни? Не буду оригинальным, мне хочется, чтобы мне не было стыдно. Именно с точки зрения и перед собой, и перед людьми. Мне очень хочется, чтобы просто все было не зря. Я не стремлюсь сделать что-то великое, это бессмысленный пафос, но сделать так, чтобы какую-то пользу все-таки принести, да, что-то изменить, к лучшему желательно. Вот этого мне хочется. Понятно. Спасибо, Максим. Вы были искренни. Это видно. Пожалуйста. Это был Максим Приженников. Мы говорили о самом главном и интересном, о человеческой жизни. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.